Вітаю в ефірі. Програма «Актуально» в Студії журналіст Володимир Коркодим і наш гість, генерал-лейтенант Микола Мальков, голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Мова піде про військові навчання, які мали місце в Україні. Називалися вони Перспектива 2012. І в рамках цих навчань також відбулося унікальне явище. Подія це наведення залізничного наплавного мосту. Я пропоную Микола Івановичу спочатку подивитися сюжет, який підготували наші журналісти, а потім поговоримо на цю тему. Хорошо. Тут справжня військова картина з неба і землі стріляють. Їх ціль ця понтонна переправа. Її довжина майже 532 метри, витримує більше двох тонн. До того ж, такий міст унікальний. На ньому одночасно і рейки, і дорога. Тож у разі агресії зовні тут можуть переїхати як потяги усіх типів, які використовуються в Україні, так і техніка на колісах. І ось як доказ на той берег переправляються у ази і крази. А це потяг із туману. Насправді ж він штучний. Його запустили військові. Так 25-та повітряно десантна бригада прикриває місце суші у небі на захисті протиповітряні сили, а у воді солдати-водолази. Мечі смаркові операції тут постановку в'якарів. Міс складається із 90 секцій, збирається за нормативом 40 хвилин. Та це вже коли всі конструкції біля води. А на ранню підготовку треба два дні. Використовувати переправу можна не лише як оборону, у мирних цілях вона служить при будівництві великих мостів. Приходить на допомогу і коли природні катастрофи. Максимальна длина моста, значить вона не обмежена, тому що можна збирати із этих комплектів будь-яку будь будь длину моста. Якщо додати йому. І що комплекти, звісно, можна просто-напросто збирати будь-яку длину і форсувати будь-яку широку водну приграду. Подивитися на переправу у дії приїхали урядовці з Києва, адже вона така єдина в країні і лише у гвардійському. Живий міст з пилом припадав 14 років, стільки ж часу на ньому не проводились і військові навчання. Урядовці кажуть, що усьому виною була економічна криза, та зараз. Економіка країни стала сильніше, ми більше должны тратити на оборонну способність армії і армія Україна повинні родитися. Не так далек переход, я думаю, президент об этом уже говорил, на полностью профессиональную армию. Поэтому профессионалы должны прийти и получить самую качественную технику. Читамутся захищать Крыну теперь частейше, додает министр обороны. Максимально сейчас интенсифицируем учебную работу, боевую работу в войсках. И проводим такие учения, которые раньше не проводили. Поэтому... Таких учений будет много. Чиновники ж навчанням задоволені. Кажуть, військові кажут, поставленими с впорались, їм виставляють Им выставляют высокую за майстерність. Дніпропетровська область гордится, что на ее территории расположены одни из самых боевых частей, боеспособных частей украинской армии. Это шестой корпус и уникальный 194-й отряд. мостово пантонний железнодорожних військ і, звісно, учення пройшли на височайшому уровні. Тож після перегляду тактичних дій нагородження найкращих солдатів. Усе під музику військового оркестру. Микола Івановичу, особовий склад повернувся в місця постійної дислокації. Навчання завершилися. Підбійте підсумки, будь ласка, того, що відбувалося, і ми бачили на екрані. Так, да, дійсно, 25 сентября. На полигоне Гвардейская проходил последний заключительный этап учений, в которых 194-й понтонно-мостовой заин принимал участие. Этому предшествовала большая подготовительная работа. На протяжении полутора-двух месяцев мы готовили технику, учебно-материальную базу. Суть проблемы состоит в том, что имущество, которое мы использовали при наведении моста, оно находится числится в Державном резерве. И нужно было его привести в порядок, освежить, проверить технически, проверить на воде, что было предварительно и сделано. Значит, итоги проведения учений подведены. Я как руководитель учений остался доволен результатами проведения учений. Личный состав показал хорошую профессиональную подготовку. Техника, которая используется на учении, не подвела. Достаточно сказать, что в прошлом году аналогичные учения проводились на территории России, в районе Абакана. И командир части был мной отправлен туда, наблюдал за этими учениями. Точно такая же материально-техническая часть. Поэтому было принято решение и спланировано учение, проведение которых состоялось в сентябре этого года. Это очень дорогое мероприятие, мы это прекрасно понимали, поэтому максимально интенсивно хотели задействовать весь личный состав, которым необходимо было потренировать на этой учебно-материальной базе. Параллельно с учением мы проводили сборы лейтенантов-выпускников этого года, 37 человек, которые имели возможность позаниматься реально на этой учебно-материальной базе. По выполнить практические обязанности во многих номерах расчета. Кроме того, значит, Днепропетровский университет железнодорожного транспорта и академика Лазаряна, где находится наша военная кафедра, полностью курсанты с 1 по 4 курса со всеми преподавателями в течение дня провели занятия на пяти учебных местах на этой учебно-материальной базе. Почему? Потому что, естественно, что каждый год мы не можем планировать и проводить такие учения, а для того, чтобы навыки личного состава. И особенно офицеров поддерживать, были спланированы проведены эти учения. При э, под, про, подведении итогов я еще раз хочу сказать, что очень высокую оценку дал вице-премьер-министр Украины, который присутствовал на этих учениях, Борис Викторович Колесников. Я думаю, что руководители Министерства обороны остались довольны. В крайнем случае мы замечания не получили, те задачи, которые нам ставились они были выполнены вовремя, качественно. Это фактически навчание было двух министерств. Это, это не начание двух министерств. То есть Министерство обороны, как старший воинский начальник, проводит свои мероприятия. Мероприятия проводятся уже на протяжении второго года. Значит, раньше это мы в том числе принимали участие в проведении командно-штабных учений. Когда работали штабы, когда работали оперативные группы, а вот к осени этого года было принято решение министром обороны, начальником генерального штаба, что задействована была практически 25-я воздушно-десантная бригада и наш 194-й понтонно-мостовой отряд. И было, были отработаны вопросы, вза вопросы взаимодействия штабов и были отработаны вопросы взаимодействия соединений и частей. И министр обороны при подведении итогов отмечал, что Рішення тих випробуває вийшлось і доволі високо оцінив результати проведення та учені. Журналісти були присутні на навчаннях і були свідками того, як міністр оборони сказав, що особовий склад вашої підлеглі вашої частини досить пристойно виглядали і в своїх діях, і зовнішньо. І видно, що вони підготовлені солдати. Вже. Ну, солдати, безусловно, підготовлені. По чому? Потому що. Этому предшествовала большая воспитательная работа, этому предшествовали занятия по специальной тактике, специальной подготовке, то есть проведение тактических учений, тактика специальных учений – это венец боевой подготовки. Люди, личный состав, подходя к этим учениям, очень хорошо изучил учебную материальную базу действий, номеров расчетов, поэтому все действия их при проведении учений были слажены, организованы и прошли на высоком уровне. Скажите, пожалуйста, а где проходят навчания солдаты? И Значит, в 194-м понтонном мостовом отряде есть специальные учебные места, оборудованные по отработке элементов, по технической подготовке, по специальной тактике, специальной подготовке. Личный состав тренируется в сборке паромов, затем паромы сводятся в ленту моста. Эти занятия проводятся ну, непосредственно на территории полка. А начинается служба солдата? в військах, войсках», как они раньше назывались. Да, с... Начинается служба с призыва личного состава. Сейчас личный состав осеннего призыва будем призывать мы тысячи человек, нам указом президента определено. Значит, весь личный состав молодого пополнения призываем в учебный центр в городе Чернигове. Личный состав готовится к присяге, проводит специальную подготовку. Значит, естественно, переодеваются, Получают все, что положено значит, по вещевому имуществу. И где-то в течение месяца проходит подготовку, принимает военную присягу. Затем часть личного состава остается для продолжения обучения в учебном полку. Пол готовит специалистов по 22 учебным специальностям, сержантов. Вот. Тот личный состав, который отправляется в войска, он начинает, продолжает служить уже в тех соединенных частях, куда мы их отправляем. И про особовый склад, про молодых солдат, э, турбуются офицеры. И когда батьки приедут на присягу, им не соромно будет. Я того, думаю, что, что как, какие условия Журналисты неоднократно бывали в нашем учебном центре Черниговском. Значит, там действительно созданы очень хорошие условия для личного состава. Курсантов, значит, и казармы, и столовые, банопрачечный комбинат, учебные места во втором городке. Все есть для того, чтобы качественно и своевременно готовить лишний состав. Как правило, родители, которые приезжают на присягу, мы показываем все объекты полка, казарму, столовую. Всех очень удивляет наша солдатская баня. Не все видели с солдатскую баню да? с подогревом пола. Да? Она, кстати, сделана. Эта баня была, точнее, капитально отремонтирована 6 лет назад. Я не перестаю удивляться, приезжая, не царапинки, все у нас исправно, все у нас в хорошем состоянии находится. То есть в основном личный состав, то, что делает своими руками, относится к этому потом бережно. Условия созданы там действительно очень хорошие. А какие умовы харчування, чи задоволені солдаты? Чи не, не нарекали вони батькам, чи батьки не, не до вас с тем, что погано годуют там, или добре годуют? Ну, наверное, притча о языцах сейчас питание личного состава. Министерство обороны перешло на обслуживание, продовольственное обслуживание, значит, личного состава определенными фирмами. У нас все осталось по-прежнему, по так, как было когда-то в советской армии. Значит, это говорит о чем? О том, что Естественно, нужно с бюджета дополнительные деньги, во-первых. Во-вторых, специфика действия войск такова, что, допустим, в настоящее время у нас порядка 36 команд находятся за пунктами, за пределами пунктов постоянной дислокации. А транспортные расходы на питание, трехразовое питание личного состава, они, естественно, имеют определенную накрутку. Мы с вами, кстати, в учебном полку готовим поваров. У нас в основном солдаты и женщины повара в войсках. Я хочу сказать, что ну, нарекание со стороны личного состава, и родители, когда приезжают на присягу и бывают в наших частях, то практически нареканий на питание личного состава нет. У нас остались подсобные хозяйства. У нас в настоящее время в живом весе, в воинских частях, находится порядка 16,5 тонн мяса. То Это есть в эту есть... фисковых я такие? Практически, да. Если, допустим, бюджет с начала года что-то не сработает, мы... Ну, практически квартал продержимся на своем мясе. Ну, запас продуктов у нас есть. Не может быть ни одного командира команды, чтобы не было какого-то запаса. То есть, повара подпорядкованы не командиром, начальником и сдать не контролировать Да, мы ежегодно, ежегодно проводим конкурс на лучшего повара войска. Вот в этом году он проходил на базе 18-го батальона в городе Чопе. Мы пригласили представителей Министерства обороны, продовольственной службы, представителей пограничных войск. Значит, ну, показали, все остались довольны нашими столовыми, подготовкой наших поваров. Безусловно, были какие-то дополнительные рекомендации. Мы были в учебном центре пограничных войск в Хмельницком. Значит, посмотрели их расположение. Безусловно, есть чему поучиться. Мы постоянно совершенствуем, так сказать, материально материальную базу продовольственной службы. И сколько коштует харчевание солдата? На... 17 гривен 62 копейки. А Министерство обороны? Ну, я сейчас не готов сказать, сколько в Министерстве обороны. Ходят цифры там более 35 гривен. Это за рахунок того, что коммерческие структуры залучены? Ну, скорее всего, так. Они там несколько упразднили штаты свои, продовольственные службы. Просто специфика войск, специфика соединения частей державной специальной службы транспорта говорит, что мы постоянно на колесах, мы постоянно на объектах Укрзалезницы, у нас постоянно выходят полевые кухни, то есть и питание, ну, к питанию личного состава, с питанием личного состава у нас, скажем так, проблем нет. На навчаниях на полигоне был, был даже хлебозавод полевый, да. выпекал на месте хлеб, там, где разгортался пар, этот пару. Да, было принято решение развернуть вместо проведения учения полевой хлебзавод. Полевой хлебзавод был в на сроки, развернут. Все оборудование у нас исправно. Мы показали вице-премьер-министру, министру обороны, гостям, которые были, депутатам Верховной Рады, значит о том, что да, мы способны выпекать хлеб в полевых условиях. Ничего там сложного нет. У нас есть специалисты, у нас есть техника для этого. И вот были представлены две... Специальные значит, машины, которые выпекают этот хлеб, производительность каждого до трех тонн хлеба в сутки. И при всем при этом они за... затрачивают на это порядка там, 77 литров солярки. Ну, это довольно-таки эффективно и, как гости убедились, даже вкусно. У вас офицеры, прапорщики, солдаты, контрактники одерживают житло. І це, мабуть, чи не унікальний випадок у Збройних силах, у збройних формуваннях України, що ви турбуєтеся про забезпечення житла військовими професіоналами. Ну, мабуть, тепер можна з повною вірністю сказати, що в Державній спеціальній службі транспорту сложилась определена система забезпечення жильем. Практически мы з 2005 года перешли з Министерства оборони в Миністерство на транспорту. Мы не просто перешли, вас ликвидовали в Министерстве обороны? На ну, проект. нас не ликвидовали, было принято решение правительства, Верховной Рады войска передать, передать, и переформировать Державную специальную службу транспорта, что сейчас практически и происходит. Вот. Ну, один из главнейших вопросов, это вопрос обеспечения жильем. И нужно сказать, что в принципе этот вопрос решается. Он решается, на мой взгляд, не так, как хотелось бы, но, тем не менее, результаты по обеспечению жильем у нас определенные есть. Значит, нам пришлось провести два военных совета и рассмотреть все 17 военных городков, которые у нас есть в семи областях Украины, ихнюю структуру на тот момент, когда в, в частях не будет солдат срочной службы. Вот процент укомплектования контрактники примерно такой же, как в Министерстве обороны, где-то 25-30 процентов. Но есть отдельные гарнизоны. Вот, например, Конотопский гарнизон. Два батальона, полностью укомплектованные военнослужащими контрактами. Ни одного солдата срочной службы нет. Стояла пятиэтажная казарма, которая в течение восьми месяцев переросла в прекрасный 60-квартирный дом в 2006 году. И исходя из того, что у нас есть свои специалисты, готовые стены, да, нужно там сделать перепланировку, заказать проект, безусловно, под, это, под этот жилой дом. Но практика показывает, что этот вопрос у нас получается. Вот за 6 лет в Министерстве транспорта, значит, 361 человек военнослужащих получили квартиры, и порядка 102 комнат мы сделали под общежитие, где живут по 2-3 человека, в основном контрактники наши. Вот. Это... Примерно ровно половина той очереди, которая у нас стояла. Достаточно сказать, что в этом году, я уже говорил, 37 лейтенантов пришло и стало на очередь в войсках, на квартирную очередь. А в настоящее время мы ведем строительство 112 квартир. Я думаю, что к концу года мы их не думаем, с уверенностью скажу, что к концу года мы их сдадим. То есть есть немножечко у нас опережение количества поступающих на квартирный учет и количество желе, которое мы даем людям. То есть, есть части, в которых до минимума сведена черга? Я бы с удовольствием пригласил журналистов в декабре месяце в город Чернигов. Там один из домов, который мы делаем, причем это бывшая трехэтажная казарма, проектанты нам спроектировали ее под четырехэтажный дом. Сейчас этот дом находится в такой, ну, идет превращение, как в сказке «Гадкий утенок». То есть, из старой казармы 1954 года этот дом превращается в 52-квартирный дом. Вот после сдачи этого дома очередь на жилье в Черниговском учебном центре сократится на 85%. Рядом стоит клуб, который мы уже освободили. Клуб мы принесли в один из залов солдатской здоровой, там три зала, значит, нам такая емкость солдатских слов сейчас не нужна. Переделывать этот клуб на следующий год нет расчета. Почему? Потому что практически туда никого будет целить. А mm. в других гарнизонах. Мы идем по, есть, по двум направлениям. Значит, мы перестраиваем то, что высвобождается в ходе реформирования Державной специальной службы транспорта те помещения, которые можно использовать. Второе направление. Значит, в прошлом году мы заказали проект 24-квартирного, четырехэтажного дома. Мы этот проект оплатили. И вот с начала этого года практически... Такой четырехэтажный дом строится в городе Новомосковске, где мы были на учениях. Это уже третий дом. За вы показывали бы да, вице премьер да, я показывал премьеру вице-премьер одобрил uh -huh. наши действия. И точно такой же дом, мы только заплатили за привязку этого проекта, строится в городе Конотопе. То есть там, где не, нечего у нас перестраивать, мы будем вот дома этого проекта садить и строить в перспективе в других гарнизонах. То есть до вас с удовольствием идут служить, потому быть, есть перспектива... Ну, процент укомплектования офицерами в настоящее время в войсках 94%, то есть это ну, очень большой процент укомплектования. Есть некоторые должности ваканты, мы их, можно сказать, даже держим специально вакантными, потому что без них можно справиться. И вот, в том числе на последних учениях Борис Викторович поставил задачу посмотреть, подсократиться еще в службе значит, особенно офицерам, для того, чтобы за рахунок высвободивших коштов увеличить денежное удовольствие тем офицерам, которые останутся служить в войсках. Такая работа ведется. Uh -huh. А как раз финансовое обеспечение особого склада, в офицеров? Чи подвищается Ну, есть постанова Кабинета Министров, где должностные оклады от командира взвода до командира бригады четко регламентированы. Есть постанова Кабинета Министров дает возможность премировать военнослужащих в течение месяца, но ну, в межах фонда денежного удовольствия. Значит, я скажу, что вот с октября месяца мы подняли процент премирования. Почему? Потому что у нас к концу года денежки немножко остаются. Значит, это дало возможность немножко поднять денежное удовольствие в основном контрактникам потому что ребята получают очень мало, ну, в том числе и офицерам, естественно, мы подняли. Но если, допустим, контрактникам мы там премию платим повыше, то офицеры немножко поменьше. Почему? Потому что ну, оклады, соответственно, разные. Но у нас нет, да вообще нет никакой разницы между офицером, прапорщиком и контрактником. Вот в свое время мне приходилось быть в Соединенных Штатах Америки, я в этом убедился, что кто такой контрактник. Это точно такой же военный случай, как офицер. Профессионал. Так. Профессионал. Mm -hmm. И я хочу сказать, что вот тот личный состав солдат и сержантов контрактной службы, а сержантов контрактной службы у нас сейчас более 60, 50, 50%, а солдат немножечко поменьше. И вот министр обороны, начальник генерального штаба, вице-премьер говорили о том, что со следующего года денежное удовольствие контрактникам увеличится. Мы легко перейдем с 2004 года на контрактную армию. Почему? Потому что... У нас есть задел еще, кроме того, жилья, у нас есть задел общежития. Вот я вам хочу сказать, что в 2007 наверное, году мы в Днепропетровске сдали общежитие для контрактников 28 комнат по 2 человека. До сих пор 8 комнат стоят свободные. То есть как только государство увеличит денежное удовольствие контрактникам, они пойдут к нам на службу, а у нас уже будет для них жилье. Ви сказали, що ваші солдати працюють на об'єктах Укрзалізниці, yeah. але не сказали, що у робота ще й зв'язана з розмінуванням території прилеглої до залізниці. Повідомлялося про такі випадки на в Одеській залізниці, тепер на Львівській. Вас офіцери одержують ордени, бойові ордени в мирний час. Розкажіть, будь ласка, про да дійсно. Кабінет міністрів доручив. нам принимать участие в вопросах разминирования, то есть обезвреживания взрывоопасных предметов времен Великой Отечественной войны, скажем так. Значит, все территории, которые примыкают к объектам Укра-Залезница, Укра-Автодора, закреплены за частями, подразделениями Державной специальной службы транспорта. В прошлом году, в ноябре месяце, по заявке начальника Одесской железной дороги, мы разминировали точнее проверяли на взрывобезопасность участок Одесской железной дороги, и очень серьезно там пришлось действительно ребятам поработать, 12 человек принимало участие. Я хочу напомнить о том, что в тротиловом эквиваленте мы подняли там более 5 тонн, то есть вывезли 15 машинорейсов боеприпасов, причем боеприпасы в прекрасном состоянии, взрыватели все. Это немецкие боеприпасы. Раньше там были какие-то склады во время войны, они в свое время разбомбили, потом это все дело закопали. Нам пришлось закупить новое средство обнаружения взрывоопасных предметов. Мы закупили американские миноискатели, которые позволяют находить взрывоопасные предметы на глубине до полутора метров. Если наши миноискатели, бывшие советские, позволяют до 40 сантиметров, миноискатели МП, МП-2, то эти миноискатели позволяют искать... Вот эти боеприпасы на глубине до полутора метров. Действительно, президентом нашей страны в Дню независимости три военнослужащих наших были отмечены высокими правительственными наградами. Это два офицера и один сержант контрактной службы. Значит, в Министерстве инфраструктуры первым заступником министра Константином Алексеевичем Ефименко. Вот буквально месяц назад эти награды были вручены. И мы это с большим удовлетворением это отмечаем что да, нашим ребятам приходится заниматься выполнением боевой задачи, и специалисты подготовленные для этого у нас есть, у нас есть специальная техника, специальное средство разведки. То есть, мы эту задачу выполняем в честь. Николайна на плавній містві показали на навчаннях, але ж він е э, і в реальній обстановці, коли будувався міст Дарницький в Києві, так? Ну, не этот комплект использовался, когда строился Дарницький мост, москерпы так называемый. Это было в 2004 году. В то время был взят комплект низководного, точно такого же моста с державного резерва. Значит, нам было доручено его, во-первых, загрузить на эшелоны, во-вторых, он прибыл сюда, в Киев, мы его в, в речном порту разгрузили, собрали его в три э, парома, паромами сплавились, значит, с речного порта ввозь строительства моста, это вспомогательный мост был. Ну так. Да. Он, он держал только колесную нагрузку. Но, mm -hmm. Нам нужно сказать, что там э, специальная техника проходила импортная, там, ну, весом там под 80, под 100 тонн даже были такие установки. И он с уверенностью выдержал все это. Мы его в течение там практически двух лет содержали, обслуживали. И после окончания строительства он был свернут, задача эта закончена. И такие, такие мосты могут наводиться в разе надзвичайных ситуаций каких-то? Безусловно, конечно. Как у Закарпатии войска да. брали участь у ликвидации наследки в да. У эти, эти мосты, и, понимаете, эти мосты и все. просто уникальны. И э, у нас, к сожалению, в Украине их не производили. Они производились только в России. Это аналогичные мосты есть. В России сейчас в железнодорожных войсках. Аналогичный мост есть в комплект. В Беларуси э, в департаменте транспортного обеспечения Министерства обороны. И такой комплект есть у нас. Э, правильно сказал вице-премьер, значит, если, не дай бог, что-то случится... Мы всегда готовы навести такой мост под колесную нагрузку или под поездную нагрузку. И восстановили мосты, занесенные повенью в Львовской области, в Закарпатье. Да, но там, там была серьезная задача по Львовской железной дороге, когда была последняя повинь. Но я хочу сказать, что Львовская дор железная дорога практически тогда нисколько не простояла с начальником железной дороги на то время, с Михаилом Васильевичем Мостовым, было организовано очень хорошее взаимодействие. И когда только начиналась поинь, мы выгнали туда технику и начали уже проводить профилактические мероприятия. То есть по защите объектов штучных, по укреплению берегов. И это в значительной степени сыграло роль в том, что, ну скажем, понесла Окр залезница, там разрушения определенные, размывы были. Но они были минимальные просто. И наличие там нашего первого обеда загону Львовского, значит, позволило в кратчайший срок эти э, размывы все ликвидировать и восстановить движение. Николай Иванович, я вам дуже благодарен за то, что вы докладно рассказали про деятельность ваших подразделений. До наступных встреч. Спасибо. Нагадую телеглядачам, що в ефірі була програма актуальна. Нашим гостем був генерал лейтенант Микола Мальков, голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Нехай щастить.